Вот, значит, такие взяли трубы. Те, которые части идут внутри помещения, мы взяли миллиметровой толщины. Та часть, которая будет на улице, там 0,5, ну, полмиллиметра. Она дешевле, но суть в чем, если ставить тонкую трубу в доме, то от температуры, от жара, который идет от камина, она поменяет свой цвет. Ну и там в течение года-полутора она перегорит. Если поставить миллиметровки, то, соответственно, такого не будет. Это вот клей, который, говорят, мне должны плиточку положить дома. Так, теперь идем мы сейчас смотреть. Это у нас там оборудование, инструменты всякие хранятся. И это такая заготовочка, да. Это у нас с вырезанными окошками. Здесь тоже мы храним пиломатериалы, чтобы не подвергалось ничего воздействию природы. Это уже подготавливаются модули. Завтра или в понедельник будем вырезать проемы для окон, для дверей. Это рыбацкий домик будет 6-метровой длины. И теперь смотрим, что получилось здесь. Так, ну мы пока еще со стенами вопрос не решали. Это будут завтра ребята смотреть. Имеется в виду с такими вот пятнышками, да, это проявилось дерево. Просто в целом в своем массиве очень красиво. Так получилось. Здесь это у нас спальня. Вот так это выглядит все. То есть очень красивый цвет, очень светлый. Видите? Это пол у нас в проеме, где будет шкаф-купе. Уже выложен. Вот так это все выглядит. Причем очень такая просторная, светлая спальня. Ну, конечно, вживую это немного по-другому выглядит, нежели на картинке. Я сейчас пытаюсь вам передать, вот как она смотрится. Вот. Когда решим вопрос с установкой камина, мы тогда уже можем вызывать потолочника, чтобы он сделал нам натяжные потолки. Камин поставим здесь. Мы решили эту стену заложить рядом по бокам клинкерной плиткой. И по внутренней части, по центральной, это будет плитка под красный кирпич. Ну, в общем, вы сами все видите. Под самим камином будет положена плитка древесного цвета, похожа на дуб Санома, темный. Тоже, я думаю, скоро уже увидите. Вот так вот ребята продолжают заниматься сегодня еще. В планах весь пол заложить сегодня ламинатом. Вот так вот. Какие-то вопросы, если у вас есть, спрашивайте в комментариях. Или лучше даже в личных сообщениях. Всем хорошего вечера.